Да, патерностер, конечно, шикарная вещь. Небольшая, но рыбка. Здравствуйте, друзья! С вами Дмитрий Галаш и канал Берег Фишинг. И сегодня тема нашей рыбалки, так как весна у нас, запрет ловли с лодки, ловля на фидерную снасть, собственно, с берега. Сейчас у меня была рыбка и был сход. Ловим мы, собственно, сегодня на Днепре. Ловим с берега, как вы видите. Сегодня я взял удилище длиной 3,90, поскольку нужно проверять и дистанцию дальнюю, и ближнюю и так далее. Про снасть чуть-чуть попозже. Я уже сделал там 15-20 стартовых закормов. На удивление рыба начала клевать сразу. Монтаж поставил пока патерностер, потому что очень сильная струя. И просто на таком течении на инлайн хуже ловить, потому что загибает и так кончик, то есть даже не нужно после заброса убирать слабину, потому что сразу же снасть моментально натягивается. Кормушка пока 80 грамм, чуть-чуть сносит, ловлю я под бровкой, где-то там 8-10 метров глубина, я так догадываюсь, и использую тонкий шнур 0,1 миллиметра. Именно поэтому сильно снасть не несет. Ну что, рыбачим, и буду, как всегда, подробно обо всем по чуть-чуть рассказывать. Так, по поводу наживки, друзья. Пробовал уже разное, пробовал несколько опарышей, пробовал червя красного большого, но лучше всего комбинация 1 опарыш и 2 мотылика. В принципе, пока самая лучшая наживка на сейчас, хотя разная у меня на сегодня наживка есть, я постоянно пробую. Леска 0,14, 10 размер крючочка, небольшой. И, конечно же, я поставил фидергам, потому что леска не очень толстая. Рассчитываю я вполне вероятно поймать какой-то весенний трофей, поэтому снасть должна быть эластичной. Но вот такой вот заряд. И отправляем в место лова. Естественно, я заклипсовался, промерился по бровке. Бровка у нас здесь такая достаточно резкая. Иногда даже рыба слетает, но получается, что как раз вот из-за течения ловить под бровкой — это идеальный вариант, потому что если ловить по чистому, то снасть моментально будет уносить. Сразу же была поклевка. Поймал я уже с десяток густирок небольших, такие 150 грамм до 200. И густира перестала ловиться. И сейчас вот поклевки. Похоже, что сенса, потому что поклевки резкие, бойкие. Ну и вообще весна — это время классных поклевок на фидер, потому что так как клюет рыба весной, когда она голодная, ей хочется кушать, поклевки у нее злые. Как вы заметили, ребята, я сегодня не один на рыбалке. Сегодня я с Володей Дорошенко. Это мой наставник и учитель фидерной рыбалки. Вова больше фидерист, а я больше спиннингист. И что происходит? То есть у нас разная абсолютно тактика. У меня более крупная фракция корма, и он инертный, который более на дно падает, и я ловлю по дистанции там метров 50. Вова работает более пылящим кормом на дистанции 35, то есть глубина у него, естественно, меньше, наверное, сколько, Вов, метров 6 метров. И у Вовы доминирующая рыба, которую он ловит, это плотва. Вот. И вот вам вся разница. То есть работаем по глубине с более крупной фракцией
ловится густера, ближе ловится плотва. Ну и в принципе всегда, даже я помню по зимним рыбалкам со льда, то есть когда ловили на гирлянду, да, там глубина 10 метров и рыба идет слоями. В нижних придонных слоях это синец, подлещ, выше идет плотва, там метрах на 6-5. Ну, только когда уже оттепель, были рыбалки, когда на 2-3 метрах даже подо льдом на ямах получалось ловить плотву. А еще выше, там как раз 2-3 метра, это уже идет чехонь. Вот такой вот горизонт ловли, поэтому если вы рыбачите, например, на Десне, где меляки это нормальная ситуация, косы, то это как раз вот места для чехони. Ну и главное, чтобы она там была. Мельчают уловы, струя пропала и начала клевать очень мелкая рыба, мелкая плотва, просто такая, не знаю, 30 грамм, но веской. Вот. Непонятно, то есть либо в отсутствие течения большая рыба замирает, а соответственно у мелкой есть возможность, сошла, у мелкой есть возможность бороться, не бороться, вернее, с течением, и, соответственно, начинает клевать вот такая всякая мелкая лаврушка. Ничего, ждем вечерней воды, и я надеюсь, все-таки место мы выкормили, уже где-то килограмма 1,5 корма я туда выбросал кормушкой. Должен подойти крупняк на вечер. Как тяжело по бровке, даже небольшая рыбка, как будто большая. Вообще все замерло, ребята. Получается, воды вообще нет, просто ноль. Снасть абсолютно не сносит, и ловится вот такая небольшая плотвица, но без поклевок абсолютно. То есть просто на протяжке удилищем получается, протягиваешь, чувствуешь поклевку в руку, и вот она сидит. То есть нет течения, и рыба не клюет активно, она просто, я не понимаю, как она там подсаживается и сидит. На мотыля чистого. Хитрость по поводу монтажа самой снасти. Я не сам к этому пришел, естественно. Вова мне подсказал. Я в начале своей фидерной, так сказать, карьеры использовал очень толстый шнур. То есть это где-то 0,17, 0,18. И в связи с этим страдала дистанция. Когда ловишь с берега, ну, нужно бросать и 50, 60, и 70 метров. И я догадываюсь, что спортсмены, наверное, дальше бросают и ловят рыбу. Секрет в том, что нужен тонкий шнур на основе. Вот у меня сейчас стоит 8-жильный 0,1 Daiwa G-Braid. Почему 8-жильный? Потому что лучше вылет, лучше просекает воду, ну и выше чувствительность самой снасти получается, соответственно. И где-то метров 5 стоит шок-лидер сечением 0,15 миллиметра. Вот. В принципе, с таким шок-лидером нету отстрелов на забросе, то есть толщина позволяет. Ну и плюс устойчивость к абразиву, собственно, не сечется так сильно такая плетенка. То есть у меня 4-жильная стоит Hardcore X4 1.5 или 1.2, точно не помню, я готовился заранее. И в принципе вот такая комбинация из тонкого основного шнура и шок-лидера позволяет хорошо работать на дистанции.
Я не знаю, что это. Вова, а ты оборвался там как последний раз? О, сошла? Не, есть. На таком течении непонятно, что происходит. Кармак за бровкой. Такая экстремальная немножко рыбалка получается, но вот такая вот плотвица поклевывает. На опарыша уже дали воду, рыба более активна и в принципе опарыш заработал. Что, друзья, сегодняшний рыболовный день подходит к концу. Давайте подытожим, как обычно. Что хочу сказать. Ну, во-первых, прямая взаимосвязь толчков воды и клёва белой рыбы. То есть с утра мы приехали, была раздача, была вода, струя, кормушки сносила. Пользовался я, кстати, вот такой вот дедовской формой, как сказал Вова. Он с них начинал, с таких кормушек. Благодаря вот этим зацепам она отлично держалась на дне. Вот такой вот формы кормушку уносила просто. Это классно стояла и держала. Что за фирма, не знаю. Честно, покупал, наверное, лет 8 назад и ловил с отводами вообще фидерными. По поводу снасти. Сегодня я обкатывал фидер Daiwa Enzone длиной 3,90. Enzone S, более бюджетная серия. Длиной 3,90. Тест до 120 грамм. Детальней, наверное, сделаем обзор. Уже есть мне что сказать про него. Удочка мне очень понравилась. Кидучая, чувствительная. Потому что здесь HVF графит дайвовский. Катушка 6000, тоже Daiwa Enzone, 0.1 нитка Daiwa G-Braid, шок-лидер 0.16. Леска я ловил весь день 0.148 фуда, крючок 10 размера тоже фуда Hooks. Давайте посмотрим, чего же я наловил. В принципе, рыбалка мне показалось, что удалась. Наверное, вся рыба в кадры не войдет, которую я сегодня поймал. Трофеев, к сожалению, друзья, не было. Давайте вытрушивать садок и смотреть, что у нас там есть. Весов у меня, друзья, к сожалению, нету. Ну, я так думаю, что здесь, наверное, килограмма 4, может быть 3. Вот такой вот, даже были покрупнее плотвицы. Видите, какая плотва красивая. Ну, наверное, самая крупная такая грамм 250. И густера. Что сказать? Ну, кости. Не моя рыба, честно говоря, но сегодняшняя рыбалка мне очень понравилась, потому что, ну, был явный выход рыбы по струе с утра и выход рыбы вот сейчас вечером. В принципе, прикольно. Напишите, понравилась ли вам фидерная рыбалка на нашем канале Берег Фишинг. Продолжать ли эту тему, потому что сейчас весна, запрет, рыбалка с берега. И, в принципе, ну, что еще делать? Ловить с берега, конечно. Обязательно пишите комментарии, ставьте лайки, не забывайте, подписывайтесь на нас. С вами был Дмитрий Галаш, Берег Фишинг. Пока!